А вот такое. Виктория, что-то экран не включается. Алло, алло. Видно меня? Видно? Хорошо, все начинаю. Мгм. Добрый вечер, уважаемые друзья. Как меня видно и слышно? Ответьте, пожалуйста. Очень хорошо. Начи- Меня зовут Виктория Ермакова. Я лидер компании «РСАК». Сегодня я проведу очень интересную и нужную тему для всех людей. Это тема ароматов, парфюмов и духов. И когда мы начнем, приготовьте, пожалуйста, свой любимый аромат и приготовьте, пожалуйста, шарфик. Для чего? Сначала мы нанесем на шарфик свой любимый аромат, который у вас есть. Например, сегодня гардения нанесем. И отложим его в сторонку. Для чего он нужен, я потом позже это объясню. Как безмерно велик и как несметно богат мир ароматов. Свежие травы после дождя, нежность цветов на закате, таинственный дурман тропического леса. Запахи составляют целую вселенную, прекрасную и загадочную. Они ублажают человека, врачуют душу, наполняют сердце любовью. Человечество еще в глубокой древности открыло для себя таинственный мир запахов, научились получать ароматические вещества из цветов, смол и зерен. 5000 лет назад египетские жрецы умели делать эссенции из растений, а фараоны подносили его богам, лечили им болезни и печали. Последняя из египетских цариц, легендарная Клеопатра, в совершенстве владела искусством обольщения с помощью ароматов. Она использовала масло из лепестков роз, лилий, мирры, мелиссы, кедровое масло и корицу. Запахами умели обращаться арабы, китайцы, французы и восточные страны. А греческие философы пытались создать аромат, дарующий вечную молодость. Европейцы же распробовали пряные восточные ароматы только в X веке, когда в Европу потянулись торговые караваны с Востока. В Италии и Франции к душистым эссенциям отнеслись как к красивой и дорогой игрушке. Там очень быстро наладили производство духов. И средневековые европейские аристократы начали обливаться ими, скрывая несвежие запахи тела. К началу XX века парфюмерное производство превратилось в настоящую индустрию, а в конце столетия над прилавками с духами и туалетной водой вдруг возникло слово ароматы, ароматерапия, аромастилистика и много-много направлений. Они заискрили, засияли радужными красками, распустили павлинный хвост, наполнили о вещах простых и прекрасных, как мир, о свежем запахе мокрой травы и нагретой солнцем цветах. Люди осознали, что велик и несметно богат мир ароматов. Поняли, что запахи составляют целую вселенную. Они способны успокоить и взволновать, навеять мечты и пробудить воспоминания,
предупредить об опасности и обновить чувства, исцелить недуги души и тела. Ученые находят этому свои новые объяснения. Эфирные масла растений действуют не просто на тело, но и на энергетику человека. Согласно восточной философии, они соединяют энергию четырех стихий – земли, воды, огня и воздуха. Биоэнергетики же считают, что растения общаются между собой и с остальным миром, что они хранят и накапливают информацию, записывая ее на свою фонетическую матрицу. Именно эта информация обладает целительной силой. Вместе с эфирным маслом она передается в организм и учит его побеждать болезнь или старение, плохое настроение и грусть. Растения действительно обладают огромной жизненной энергией, позволяющей им приспосабливаться к самым неблагоприятным условиям, отражать магнитные бури, переживать засуху и морозы. Древние индийские врачеватели считали, что цветы – это живая связь Земли с космосом, и летучее соединение ароматов проникает в нашу ауру и лечит нас, штопает наши энергетические дыры, полученные от негативных эмоций, повышает восприимчивость и открытость человека к космическим энергиям. Ароматы могут помочь обрести вкус к добру и справедливости, победить комплексы и недоброжелательность. Каждое эфирное масло в ароматах, в духах воздействует на биоэнергетику человека по-своему, поэтому с их помощью можно победить любые проблемы. Ароматы – это наука о балансе души, ума и тела, помогающая достичь гармонии с собой и окружающим миром. Ароматы компании «Арсак» имеют эко-сертификат. Они совершенны и неповторимы. Таких ароматов вы больше нигде не встретите. Каждый найдет и подберет для себя свой любимый, долгожданный, целевой, энергичный и денежный аромат. Ведь ароматы «Арсак» – это самые лучшие и энергоинформационные ароматы. И сегодня я вас познакомлю с первым ароматом гардения. Вот такой шикарный аромат. И о нем расскажу. Гардения – это парфюм, фруктовый аромат, сочетает в себе ноты мяты, кардамона, апельсины и ванили. Мята аромата, обаяние, снимает напряжение, восстанавливает жизненные силы, хорошо воздействует на интеллектуальную деятельность женщин, повышает доверие, обновляет энергетическое поле, то есть устраняет напряжение и ожидания, помогает наладить общение и взаимопонимание. Мята принадлежит к ароматам Меркурия, повышает уверенность. Кардамон теплый и удивительно насыщенная нота. Афродизиак, приятный в композициях восточного характера. Улучшает настроение, обостряет чувственное восприятие и создает позитивный настрой. Заряжает энергией. Апельсин стабилизирует настроение, несет радость. Ноту в аромате создает свежести, терпкости и мягкости. Помогает росту оптимизма, веры в свои силы, открывает сердце для добра и оптимизма. Ваниль в женском аромате гардения – это восточный шлейф с мягким и нежным тоном, чарующий, нежный и головокружительный флёр, повышающий физические и энергетические силы, создает работоспособность и привлекает денежную энергию. Это особый, дорогой парфюм для деловой дамы, перед которой открываются все двери успеха. Аромат создан для особенных моментов,
который подчеркнет роскошь, создает эстетическое любование и гармонию. Подходит для ситуации, когда нужно выглядеть более сильной, независимой и уверенной в себе. Хорошо подходит для важных переговоров, где нужно поддержать уверенность в себе. И расскажу вам интересный случай. Этот аромат гордыня приобрела очень интересная дама из города Екатеринбурга, и зовут ее Наталья. Она проводит в Екатеринбурге все выставки художников. И у нее присутствовал страх, как она войдет в дверь, что они подумают и что скажут, примут ли ее и заключит ли она договор. И приобретя этот аромат, она, когда пришла на презентацию, она сказала: с этим ароматом у меня сейчас открываются все двери, и я заключаю все договора. Так вот, дамы, пользуйтесь этим ароматом. Перед вами будут открываться все двери. Это аромат успеха и денег. Сейчас я вас познакомлю с мужским ароматом. Вот таким. Рузгар. По-турецки, по-нашему ветер. Какой это любимый мой аромат. Манящий. Но его любят больше мужчины. Женщины только его чувствуют от мужчин. Высокие нотки. Это зеленое яблоко. Вторые ноты – лаванда, грейпфрут. Третьи ноты – листья сосны и мха. Зеленое яблоко – великолепная нота в аромате. Создает свежесть и ярко бодрящий гурманский тонизирующий восторг. Сразу же заряжает положительными эмоциями с первого вздоха. Усиливает способность к саморазвитию и готовность к активному действию. Стойко преодолевает все удары судьбы. Лаванда вобрала в себя горьковатую пряность свежей лаванды, подчеркнутую сладкую цветочную основу с древесными нотками. Отлично сочетается с другими базовыми эфирными маслами. Хороша для восстановления внутренних сил, способствует к самоопознанию и саморазвитию, ощущению чистоты, исцелению и счастью, внутренней гармонии и баланса. Создает изысканную, утонченную нотку и, конечно же, отношения, несущие нежность и внимательность к партнеру. Грейпфрут играет яркими красками, семейство цитрусовых. Нота в то же время нежная, холодная, с горьковатой свежестью. Освежает, уравновешивает, помогает воспринимать жизнь легко, усваивать преподносимый поток информации, избавляет от необоснованного недовольства собой, настраивает на продуктивный контакт с миром, позволяет добиться больших успехов при контакте с людьми, открывает таланты у человека. Аромат настолько легкий, солнечный, воздушный, что нравится всем и всегда. Листья сосны и мха создают многогранные, сложные, с необычными переливами ноты, глубокие и, безусловно, свежие и сильные, в то же время прохладные и абсолютно смолистую основу с горьковатым переливом. Может даже немного заглушать и перебивать другие ароматы. Букет целый образ создает сильного, мужественного и стойкого аромата. Одно из самых эффективных средств, направленных на искоренение жалости в себе и пессимизма, импульсивности и агрессии. Аромат ободряет, тонизирует, возобновляет эмоциональные силы и психологические резервы. Мох, он более тяжелый. Это все-таки кора, где он растет, и на земле растет.
применяется в виде фиксатора аромата, делая более стойким аромат и при этом дополняет его земляным, таким пряным, глубоким ароматом, наполняющим о лесе, влажным, от прошедшего дождя, утонченный и насыщенный. Аромат хорошо подходит для руководителей и управляющих, работающих с большими группами людей, настраивает на принятие оптимистичности и стойкости к ударам судьбы и несет доверие и уют, усиливает способность к саморазвитию и самоанализу. Аромат ветра символизирует устремленность в высоту и пробуждение, создан для подвижных людей, которые достаточно легки на подъем. Эти люди заряжают остальных беззаботным счастьем, радостью и передают волшебство свежего ветра, даже еще и теплого и горящего ветра, уносящего куда-то высоко в горы или приносящего с горы ветра. И также переносит мысли человека далеко, в новизну, стремление к развитию, ощущению собственной ценности и уникальности. Вот такой замечательный аромат. Очень советую мужчинам для достижения своей цели. А сейчас я вам расскажу о подарочной системе, которая существует в компании. При покупке любого мужского аромата вы получаете подарок один. Любой подарок, который компания вам подарит. Шикарный подарок. При покупке женского любого аромата, который вы выберете, вы тоже получаете подарок. Шикарный подарок. Ну а при покупке двух ароматов, мужского или женского, вы получаете уже 3 подарка. Шикарные подарки получаете. А также познакомиться с духами и нашими ароматами. Существуют вот такие презентационные сумочки с ароматами. Есть женская, очень удобная, которую можно носить в женской сумочке. Там все ароматы, женские и мужские. Они маленькие по объему, имеют 3 мл. Но зато очень удобно закрываются и в любую женскую сумочку входят, и вы будете всем ходить, показывать, всем дарить наслаждение от наших ароматов. А есть еще вот такие побольше, по 15 миллилитров. Они немножко потяжелее, но они очень удобны, как подарочный вариант. Они очень красивые. Следующий мой анонс будет лавинья, женский аромат, и амир. А сейчас, ведь не зря я вам сказала приготовить шарфик. Если вы нанесли аромат и где-то его оставили, это будет ваш якорь с этим ароматом. Вы можете, как женщины, его носить в сумочку, повязывать, а мужчины шарфик. И сейчас мы с вами проведем некоторый такой интересный ритуал. Возьмите, пожалуйста, аромат, который вам понравился. И сегодня мы сделаем ритуал на желание. Нанесите аромат на платок и отложите его в сторону. Нанесите аромат на руку, на пульс. На левую руку женский аромат, на правую руку можно мужской аромат. Дайте аромату впитаться в кожу, согреться и пройти по организму лимфе 3-5 минут. Закройте глаза и почувствуйте аромат от руки. Вдыхайте его медленно, близко не подносите к носу. Потом выдохните. И снова медленно, более протяжно вдохните аромат с закрытыми глазами. Что вы чувствуете? Как он на вас влияет? Как он на вас раскрывается? Понравился ли он вам? Какие ощущения возникли? Какие ассоциации возникли? Какие возникли у вас желания? А может, есть одно желание, которое сейчас у вас возникло? И подумайте, как этот аромат поможет вам осуществить ваши желания. Ощутиться в каком месте?
если вы задумали путешествие. Посмотрите на это место со стороны и ощутите себя внутри этого места. Представьте, в каком вы наряде, как на вас смотрят и как вы себя чувствуете в этом наряде. Представьте, кто с вами рядом. Запомните эти ощущения, зафиксируйте эти ощущения. Все-таки какое у вас желание возникло? Перенесите это желание как картинку в радость и гармонию, теплоту, красоту и восторг от своего желания. Радуйтесь, что это желание ваше, только ваше, и оно уже исполнилось сегодня. Не в будущем, а сегодня. И зафиксируйте это желание. Оно будет у вас зафиксировано на вашем платочке, на вашей руке. И когда вы подойдете и будете брать этот платочек, вы об этом желании всегда будете вспоминать и визуализировать как картинку. Ваша задача – использовать этот аромат для этого желания. Если ваше желание сонастроилось с этим ароматом, значит ваше желание – это внутренняя потребность, это якорь для вашего желания, который вы нанесли на платочек и который вы будете наносить на руку. Энергия – это якорь. Всех благодарю, всем спасибо, всем желаю исполнения вашего желания с ароматом компании Персак, с нашими самыми замечательными ароматами, которые подойдут только для вас и для вашего желания. Благодарю.